Друзі, мої вітання! Мене звати Ігор Гавращак. Це youtube платформа 24-го каналу. Я з радістю представляю нашого гостя для вас. Це є військовий експерт-аналітик Ігаль Левін. Ігаль, вітаю! Да, підесу, хочу нагадати нашим глядачам, що ми в прямому ефірі, тому ви можете писати свої запитання конструктивні, адекватні будемо виносити для обговорення. Ігаль, в першу чергу, хотів вас запитатися про те, що відбувалося останні кілька днів на території України. Це тенічний сценічний терор з боку Росії. Нагадаю, це Полтава і суд зв'язку приліт. Це кривий ріг, звісно, і це Львів. Скажіть, будь ласка, яка мета цих ударів, що раніше там була енергетика, так, чи якісь військові об'єкти, а зараз просто цивільна інфраструктура? Знову ж таки, повторюсь, яка мета цих ударів? Удари по енергетичній інфраструктурі здесь нічого не мінялося. Ціх тобто це дійсно вибити українську можливість генерувати енергію, особливо в підвір'ї зими. Здесь цього нового немає. другое дело, что они накапливают как бы, ракеты для своих ударов, то есть они производят, это хорошо известно, и поэтому их вот, удары по энергетике они происходят волнами, то есть вот, через какой-то там период вот новый большой удар, они опять накапливают снова наносят удар. Это первая сторона как бы, монеты. Вторая сторона монеты это террор именно конкретно против гражданских. То есть мы видим, что это не случайные прилеты, это не отклонение там, от цели и так далее. Вот это целенаправленные удары по гражданским, причем более того. Они выискивают цели, где есть большая вероятность того, что будут дети, то есть это ли детская больница или детский санаторий, как это было вот где в Сумах, было, вот или детские площадки. То есть это целенаправленные удары по гражданскому населению Украины. Это связано с тем, что у них нет точное оружия, то есть какие-нибудь там шахеды и так далее, эти все системы, они не славятся своей точностью. Корейские ракеты, например, да и так далее. Поэтому их целенаправленная политика действительно запугать максимально украинское население, чтобы украинское население... Опять же, это та тактика, которая они, стратегия, точнее, они уже используют уже больше года. Вот, ну, или как бы фактически все полномасштабное вторжение. С целью вынудить, с целью вы заставить украинское население, чтобы оно давило на украинское руководство, чтобы оно шло на на прекращение огня с Россией, то есть на условиях России. Кстати, сегодня в федеральных СМИ российских прилетела новость как раз о том, что Путин ну, заявил, он согласен, он готов разговаривать с Украиной, договариваться и так далее. Конечно же, на их условиях, то есть обратите внимание, как это идет вместе, то есть удары по гражданским, да, то есть вот этот вот к э, психологической манипуляции, то есть как от, э, злой и добрый полицейский, то есть сначала вот ударили, ударили по гражданским, по детям убили, то есть, создавая такую вот кошмарную ситуацию. Там говорят, смотрите, но ну мы там на самом деле хотим разговаривать, мы хотим договариваться. Вот. То есть, как бы пытается показать Москва, что, как бы это Киев нет договороспособны что это именно банковое не идет. И то есть война продолжается, просто гибель гражданских и детей продолжается якобы по вине Киева. Специальная манипуляция Москвы. То есть это не просто так удары сначала, вот эти массированные, что вы упомянули, да, а потом заявления на федеральных СМИ везде, что вот, Путин не против разговаривать, что согласны и так далее, и так далее. потом со, со, со времен Стамбула они готовы там вот вести переговоры и так далее, и так далее. То есть хотят показать себя на самом деле как будто миротворцами, как будто они до войны как будто не хотят и так далее. Нет, это очень подлое подло, потому что по детям то бьют, вот, подлая и хитрая манипуляция, нельзя на нее вестись. Ну, гражданским, украинское правительство, я подозреваю, они так прекрасно понимают что все эти манипуляции. Гражданские не должны вестись на это. Но нужно понимать, что все эти разговоры Москвы о прекращении огня, это разговоры о капитуляции Украины, а не прекращении огня. Ну, от і Галя, власне аналітики інституту кажуть, що Путін розраховує на повільну таку повзучу окупацію всієї України. Хоча знаєте, деякі спікери мені мене запевняють, що Росія хоче. Зайти на адмінтериторії ті, яка нам наслав конституцію, і далі писати, сідати за сіл переговорів, писати якісь перемовини. Ну от власне і на вашу думку, метаж це повзуча, все ж таки окупація всієї України, і ці от удари також тиск на психологічний на українців, тому що от німецькі видання кажуть, що цієї зими можуть виїхати 400 тисяч. Ті, хто можуть собі дозволити, ну і мають право, звісно, покинути Україну. Ну да, как я и сказал, психологически давление в первую очередь на украинское население. Ну, то есть нужно понимать, что того, что бьют по гражданским, это никак не влияет на военных, на имею в виду, с точки структуры. Вот. Ну, родственники, понятно, гибнут и так далее, но я в виду, что никакого здесь ну, вплыва, да, вот, влияния на саму армию нет. Армия функционирует, она функционирует, как она функционировала. То есть это целенаправленный террор против гражданских, с целью запугать. Что такое террор? То террор — страх. Это, это, это угроза насилия или применение насилия по отношению к гражданским, то есть не к военным тогда это не, не, терроризм, терроризм по отношению к гражданским. Вот по отношению к гражданским с целью политических дивидендов, то есть, есть каких-то политических вот, требований. Этим отличается террор террора от криминала, да, когда вот, эта банда бандитов кого-то где-то ограбила с целью именно наживы, это не терроризм, это бандитизм, это криминал. Но если эта банда требует при этом создания своего государства или прекращения огня, или там, освободить кто-то политика и так далее, это тогда из криминала переводят как раз в призму терроризма. Так як Росія тримає політичні требування про капитуляцию України, вот на их условиях і так далі. То есть они б'ють по гражданствам з політичними требуваннями, да, впервоте, конечно же, психологічний да, тиск на українське населення і галі. Хотів би звати курську операцію, тому що в ексклюзивному інтерв'ю NBC Володимир Зеленський, президент України, сказав наступне: що ми будемо утримувати територію, яку контролюємо в Курській області, необмежену кількість часу. Власне, хотів вас запитатися. Ну і звичайно, сакцентував Зеленський, що в нас немає на меті окуповувати ці території чи привносити туди життя України? Абсолютно ні. Яка мета тоді курського наступу? Це відтягування військ, це можливо сильна рука при перемовинах обмін території. Тобто, основна ціль, як ви вважаєте? Ні, ну, які цілі як і верховним командуючим, так і головним командуючим. Ну, Тобто цілі були озвучені. За чим придумуватися? То есть это, это и отвлечение, это и сильные позиции, отвлечение их силы, сильные позиции и так далее. Более того, вы знаете, я напомню, вот тут, ну, президент сказал то, что там, чужого не надо и так далее. Но вы помните, год назад Украина подписала как раз тоже вот, да, меморандум, или как это было, вот, я уже не помню, законопроект о исторических землях Украины. Uh -huh. вот, в том числе как раз всем и так далее. Вы знаете, завтра что-то с Россией случится. -то тоже не просто, кстати, супруга Навального переживает, она написала текст о том, что вот, мол, что же вы там все хорошие люди, доброй воли, желаете развалу России? Да, мы же не знаем, какая турбулетная ситуация будет, да, Россия начнет рассыпаться, разваливаться. Никто не ожидал в 89-м и даже в 90-м году развала Советского Союза. Чтобы произойти как бы очень внезапно. Вот, и что Украина, Киев захочет, чтобы на его границе, вот скажем, там, где вот Курщина, да, вот там, Прянщина, допустим, да, там вот будут какие-то бандитские республики, это же нелепость, это же глупость. Ну кто вообще-то в здоровом уме захочет, чтобы такое было, да. Ну, дальше как бы все логично, все понятно, все, всем все понятно, то есть тут не нужно как бы расшифровывать. Но э, то, что территории занимаются, да, и, и будут удерживаться, вот, это перенос войны на территорию врага, вот, это, вне относительно политических там, вот, устремлений Украины, и что там будет и так далее, э, сам факт того, что война переносится на территорию врага, это максимально грамотно. Всегда, когда на вас напали, вы должны стараться перенести войну на его территорию. Это аксиома военной мысли, это фундамент. То есть вот, ничего нового нет, Украина велосипед не придумывает, действия Киева не уникальны. Так нужно действовать. Так нужно еще с 2022 -го года было действовать. И, кстати, Украина действовала в 2022 году уже точками У и украинскими вертолетами были нанесены удары как раз на территории России, просто тогда Украина не брала на это ответственность, это не заявляла, ну, понятно почему. Вот. Ну, Но понятно, что в украинском министерстве сидят не глупые люди, и любого, кого там спроси, сырские, любые, кто заканчивали военное училище, они вам скажут, да, войну нужно переносить на территорию врага, это как бы фундаментальная как бы, основа. Кстати, Буданов, генерал об этом открыто заявлял, иностранным СМИ, когда говорил, да, нужно перенести войну на территорию России максимально, все глубже и глубже, как он говорил, но наверное, глубже и глубже, по мнению Буданова, это не 30 5, не 30 кілометрів, як ось зараз, ось, територія внідріння українських войск на Курщині. Ігалі, от ви згадали про точку, яка там є на орієнтовно 120 кілометрів. Далекобійна зброя. Про далекобійну зброю вже давно говорять в Україні з нашими партнерами, і в тому числі це, звичайно, Атака МС, які в нас є, але ми не можемо наповни їх використовувати. Ну і зараз з'явилася інформація про. Джазм ракети Джазм, там AGM-158, Вони можуть взагалі там їхня модифікація 900 кілометрів досягати. От ваша думка, тому що неодноразово про це говорилося. Зараз же німецький шпігель передає, що завтра зеленський особисто. Відвідає Німеччину засідання Рамштайн, аби переконувати наших партнерів в тому, що нам потрібно в першу чергу ППО і далекобійна зброя. Ну, от, власне, і тут Кірбі виступає Білгодому координатор-радник, що каже: мовляв, ну а ви знаєте, атакамси вони не будуть дуже дієві, тому що 90% своєї авіації бойової Росія забрала. Так, вибачте, може ще довше почекаємо, аби Росія ще далі забрала авіацію. Ну, мене таке враження, як вважати, ля що це якась така підкилимна змова. Это чистая политика, не, не ну, все эти заявления там про авиацию, ну это глупо, потому что если это другие цели, даже если предположим, что авиацию не вывели из этой зоны 300 километров, есть логистика, логистические центры вот, там, ремонтные центры и так далее, которые нужно нанести удары, не не, есть, есть много много объектов можно бить дальнобойными ракетами. Нет, это чисто политика. Вот. Это никак не связано, не нужно искать здесь логики, это чисто политика. Ну и как раз украинская дипломатия, поэтому в, в этой, как бы, сейчас в этой парафии работает. Не просто так, ну, Зеленский говорит, что вот, кстати, Умеров до этого заявлял тоже, что они список там, США подготовили, вот конкретно цели, которые хотят уничтожить. Ну, там же наверняка не только аэродромы, да, список целей подразумевает это разные цели. То есть, как я уже говорил, логистические узлы, хабы там и так далее. Вот, то есть, нет, это чисто сейчас политикой. Дипломатия, вот, так что ми пожелаємо удачі української дипломатії. Навіть за эти два роки, вона показувала себе доволі блестяще. Ну, все, все, що рушило, трошки йшло в Україну, і помощі, і так далі. Це не просто так з небо упало, это заслуга української дипломатії, в том числе. Ігалець, як ви вважаєте, а в чому проблема? Це лише політична воля і не не, не бажання збільшувати ескалацію, що Сполучені Штати Америки не докладали. Американці, контр... Американці хочуть контролювати ситуацію. Ну, то есть, війна це хаос завжди. Любая війна це хаос. И э, э, задача руководства, от, от, военного руководства, заканчивая политическим, управлять этот хаос. Но американцы рассматриваются, конечно же, как важными актерами, не считают этот хаос, они хотят его контролировать. Добрый. Поэтому э, факт, факт, того, что у них, факт того, что Украине передали ракеты атакам, но при этом есть запрет на использование территории России, Россия это знает, что уязвимость есть. Это рычаг давления на Россию. Січас Росія де то здійснює тут що то не то американцам, американцы могут американцям американці можуть дати українсь розрушення Вот, поэтому, да это чиста політика то есть ну що хоче ставлять оставану оставляти у себя в руках рычаг давления на росію і галі але якщо дивитися на далекоглядні перспективи і розвиток цієї війни це казав один з міністрів законаних справ Литви, що це мовляв згодовувати дракону Потрішки даючи йому м'ясо з, з думкою про те, що він рано чи пізно наїсть. А це помилково. Тобто, в далекій перспективі, якщо контролювати цю війну, то фізично, математично в цій війні перемагає Росія. Ну, а да, в чому вопрос? Питання в тому, тоді для чого США контролювати, якщо в далекій перспективі вони зазнають поразки. Ну, прошу, війна йде не на території США, не, будуть не американські діти. Добре, але а. ви говорите, в смысле для не украинцев, да, что нужно дракона кормить. Ну может американцам нужен дракон, я не знаю. Они же талкиваются в своих национальных интересах. Тоді мета для чего стільки мільярдів вкладываться, якщо в підсумку буде програш и позорек в Афганистане. В смысле проигрыш? Они ослабили Россию. Россия потратила, уничтожила больше половины своего этого. их экономика находится как бы в ситуации, когда летит в пропасть. Не, ну, в смысле, вот. Э, сами американские конгрессмены говорили, что это одно из самых лучших вложений. Ни один американский солдат не погиб, они потратили там несколько миллиардов долларов и фактически выбили Россию из игры, ну, на геополитическом, как бы, и так далее. Нет, с точки зрения Америки все понятно, все логично, как бы, вот. Э, нужно понимать, что американцы помогают вам не потому, что им жалко, что украинцы гибнут и так далее. Ну, но все максимально... Циничные, как бы, ну, любые государства, особенно такие большие, вот, они и руководствуются только своими сугубо национальными интересами. То есть они помогают вам не потому, что ну, вас уничтожают, убивают, и так далее. Потому что у них есть свои интересы. Если бы эти интересы не соприкасались бы с вашими, они бы вам не помогали. Вот. Ваша, как бы, роль, вашей дипломатии, вашей политики это как раз вырывать отталкиваясь от своих украинских национальных интересов, вырывать себе и помощь, поддержку и так далее, и использовать ее, конечно же, во благо Украины и для украинских интересов. А не думать о том, что мы, должны как-то вот обслуживать американские интересы. Нет, у американцев совершенно другие интересы. Не факт, что в этих интересах, например, заключается то, что Россия должна развалиться. Кстати, Америка была против того, чтобы Советский Союз развалился. Когда Советский Союз развалился, такой шок был. Они побежали его спасать сразу. Гуманитарку в 1991 году послали, и не только, кстати, США, ну, і Європи і так далі, і максимально піддержувалі супортлі Росії, щоб вона й далі не розвалілася і далі, Якщо згадувати, окрім Сполучених Штатів Америки, також Північно-Атлантичний альянс ну звісно, куди входить США і Леву час тридцять відсотків фінансує, от науседа президент Литви і Дуда Польщі вони разом заявили, що. Це тут йдуть перемовини, йдуть розмови про те, щоб альянс або країни, які входять в альянс, збивали ракети на території України, які летять з боку Росії. Як Ви вважаєте, наскільки це рішення може бути прийнято, і наскільки близькі до того, аби можливо були ці кроки? Чи це далі будуть заяви? Мовляв, обговорення, пригадую, що вперше про це заговорили, коли підписували безпекові угоди Україна з Польщею, і тоді Дуда також про це згадував. Що? проговорится такие вариант. Нет ни одной причины, почему это не должно случиться. Ну, то есть, опять же, это все в политической плоскости. Mm -hmm. Ну, как там, по-моему, Кулеба недавно заявил, вот это, что ну, сбивать куски железа — это не участие в войне. Ну, там, перехват. Ну, то есть, какая, разница, если, допустим, шахет улетел или ракета крылатая залетела на территорию Польши, и вы ее сбили, потому что вы захитили свое воздушное пространство, или она была, она двигалась в сторону Польши, и вы сбили ее над территорией Украины, ну, потому что она могла залететь гипотетически на территорию Польши. Тут же никакой разницы нет, что, что Россия из этого сделает. Что, я, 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 я не могу сбросить на, эту, на Варшаву, ну, у нас ничего не сделает. Ну, то есть это все в тоже политической плоскости. Нужно понимать, что очень многие сейчас решения, они остаются ну, в, рам в рамках именно только политики, чистой политики, вот, І от речі бог давління ж вони, вони ставали що ніку руках, от ані, ані в, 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 в рамках того, що що це, так, невозможно, нівозможі і не хватає, ти там є страх какой то якщо ми говоримо про східний фронт і от на наступальні дії ворога, от зараз останні кілька днів. Ну там очевидно і перекинули певні сили збройні України, Там і Карадах, 15-та бригада НГУ працює. Але я до чого е, наскільки ще наступальний темп? Таких, от в такій інтенсивності, зможе тримати Росію, тобто є Курський напрямок, де сам Володимир Зеленський каже, що Росія згенерувала 60 тисяч. Очевидно, перекинула з якихось напрямків. Ну але не Сходу і Покровська, так точно, хіба що ті сили, які мали би підсилити, і до чого я веду, що ми розуміємо, що. Є ж певна циклічність та, ведення бойових дій. Не можна один темп тримати постійно. Так от, чи буде захлинатися просування ворога на Покровську? Чи все ж таки це буде велика концентрація і регулярні підкидування резервів? Звісно від того, які у них є резерви, це прошу ну, вопрос. В скільки своїх резервів, наприклад, якщо дійсно інформація, там що 60 тисяч перекинули от, в Курську ну, Тут представь аріфметіка, ці 60 тисяч могли б бути перекинути. А, ну, на те же оккупированные территории Украины. Вот. Ну, Смотрите, это тоже покровское направление. А, у меня нет информации из российского генштаба, ни у никого нет информации из российского генштаба о, о, о количестве у них резервов, которые они могут задействовать на этом направлении. Поэтому участвуют многие прогнозы они спекулятивные. Вообще в армии нельзя, ну, на войне нельзя делать прогнозы. Есть определенные всегда тут тенденции. То есть mm -hmm. вот э, сами военные, они отталкиваются от оперативных планов. Оперативные планы всегда строятся от худших сценариев. То есть оперативный план не строится от того, что Сейчас все закончится у врага, и он остановится. Если военные так планируют, это плохие военные военные отталкиваются от худшего сам То есть, в том числе от Овска, например, продвижение и так далее, и так далее, дальше развала фронта и так далее. То есть, это, это как бы отправная точка. планирования военного, и дальше оно выстраивается. Что нам нужно делать так, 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 чтобы Покровск не захватили, что нам нужно делать, чтобы то и то, и то не случилось. Они отталкиваться от того, что, допустим, в сентябре у них закончатся резервы. Некоторые некоторые синтаналитики ну, западные говорят, что в сентябре должен иссякнуть как э -э, потенциал наступать на российский. Но синтаналитики не военные, они не командуют войсками. Они могут заниматься вот такой вот шамассовой хиромантией, вот вот, заниматься вот этим прогнозированием. Военные не должны заниматься прогнозированием. Военные должны решать военные задачи. Поэтому, например, когда э -э, план обороны выстраивается ну, в планах как бы, вот, оперативного искусства, вот, план обороны, у вас есть, всегда есть зона остановки врага mm -hmm. средней. То есть никогда нет плана обороны, не сходит от того, что у враги Вы выстраиваете свою оборону так, чтобы максимально нанести ему такое поражение, и он потерял свой потенциал наступательный, есть определенная зона, вот где вы должны восстановить. Дальше он уже продвигаться не может, значит, тогда вы, ваш план обороны провалился. А чем это говорит? Это говорит о том, что как выступательные планы, они, естественно, все мы их не знаем, да, российские. И оборонительные планы Украины здесь Тоже как бы не знают, это как раз разведка друг друга пытается планы узнать, да, рассекретить их. И так далее. Поэтому, когда вы спрашиваете людей, не военных, не из армии, вот э, такие вопросы, это всегда будут спекуляции, когда mm -hmm. они на кофейной гуще. Более того, если вы спрашиваете военных людей, они не должны такие вещи рассказывать. Если они начинают такие вещи публично в прямой кефирах рассказывать, это не профессионализм. Разумело, дякую, Игалле. Также вас спросить про Приднестровье, потому что вот есть заява від... Міністерства закордонних справ Російської Федерації в обличчі Захарової, ну як не як вона офіційний представник, вона каже, що провокація проти Придністров'я розглядатиметься як напад на Росію, ну і там обіцяють великі наслідки. Ну ми вже бачили захід в на російську територію і якось не дуже ці погрози діяли. Але мене питання в іншому: наскільки реальний варіант розвитку подій навколо Придністров'я і чи потрібен він? Я не знаю, реально нереально это решать, как бы, Киеву, вот, ну, моя, моя бы воля, я могу быть своей своей точки зрения, вот, uh -huh. разнести нафиг Приднестровье, взять там пленных и взять и, трофей, вот, отдать эту территорию потом Молдове. Сильно политическая позиция, ну, то есть, это, как бы, нотсенс, когда у вас прямо в тылу, буквально, буквально, в том, в тылу, изолировано в, в том, котле, то есть, они там полностью окружены, вот, и сидят э, два российских батальона плюс боевики, которые, которых они вооружают. Ну, нафиг это надо? Вы там держите определенные те или иные силы. Зачем? Вот. Лучше решить этот вопрос. Более того, опять же, говорю, это плены, причем ценные плены. Там офицеры есть, семьями офицеры российские и так далее. Это плены вот, и трофеи. Там есть техника, там есть оружие, там есть взрывчатка всевозможная и так далее. Это все можно взять, вот, да, там всякие эти какие инструменты, военное оборудование и так далее. Украина находится в такой сложной ситуации, что вам каждый броневик, каждая пушка еще, да, каждая гаубица, вот, Казака-нібусь система і так далі, вона вам в плюс. Ваше технології не що з цим діли? І вот. так, звісно, хотів вас запитатися про те, що відбувається в Ізраїлі, тому що останнє, що я ще можливо, ознайомлювався, так, те, що. Там протести кілька днів були. Я не знаю, чи зараз проходять а в Ізраїлі за те, щоб підписати якесь перемиря з Хамасом. Очевидно, Ентоні Блінкен так перебуває немало часу в Ізраїлі і комунікує. І пріоритетний напрямок, я так розумію, також Ізраїль. яка зараз ситуація, в якому положенні на наскільки він, тобто, він завжди віднікується, що от та чи інша операція не була послана йому до відома. Тобто, наскільки ізраїльтяни вже наситилися на таніяху, ці от протести, що вони можуть перерости, та й загалом, будь ласка, опишіть, що відбувається, і звичайно ж, повідомили про те, що шість заручників, які в жовтні минулого року були взяті в полон, вони знайдені мертвими. Да, заложники э, это не плены. Заложники были взяты и удерживаются террористами. Потому что они не были взяты в плен. Вот. Террористы не берут в плен. Берут заложников как раз с целью политических требований, ну, с теми терроризма. Что а, это и протесты, я комментировать не могу, потому что политические вопросы, я не могу комментировать политические вопросы. С моей точки зрения, ну, в секторе газа происходит зачистка, продолжается. Там сектор газа разрезан на несколько частей, кусков. Там сейчас строятся дороги израильской армии. Вот э, филийский коридор, так называемый, там, граница с Египтом. На рим коридоре есть, там тоже строится дорога и военные базы. Вот. Ну и войска проводят э, террористические меры, выискивают вот, э, скроны с оружием террористов, уничтожают террористов, лидеров террористов и так далее. Конечно же, идет поиск заложников, в том числе Хамас казнил 6 заложников вот, неделю назад один заложник был спасен, вытащен, вот, то есть там идет э, типичный контртеррористический террористический мир и контртерроризм. Э, на севере Израиля происходит война низкой интенсивности с Избалой, прокси Ирана, прокси иранский корпус в Ливане, вот, экспедиционных Избала, то полностью вооружается, обеспечивается Ираном, вот, э, Хизбалла обстреливает север Израиля, Израиль, Израиль начинает удары по Ливану, по объекту Хизбалы. Но опять же, эта ситуация не новая, тем, кто как бы, следит за этой ситуацией, то есть это длится как бы год, и здесь ничего нового нет. Просто интенсивность выше, эм, большой войны никто не хочет. Израиль не хочет большой войны, Иран не хочет большой войны, Хизбалла не хочет большой войны. Вот. Но при этом вот как-то воевать же надо, вот как-то нужно все-таки показывать своим, что все-таки как бы война там с клятыми сионистами ведется, поэтому Хизбалла старается вот, на низкой интенсивности держать э, все боевые действия. А Иран, как мы видим, после того, как Израиль ликвидировал в Тегеране лидера Хамаса Анию, вот, грозился отомстить, но в конечном итоге ничего не сделал. Вот. Ну, почему он этого не сделал? Опять же, это, наверное, нужно спрашивать, не знаю, этих корпус страхов исламской революции, их, почему они грозились, грозились, но ничего не сделали. Вот. Но так или иначе, очевидно, что они не хотят большой войны, они прекрасно понимают, что По большому войне, вот, да, нам будет больно, но им тоже будет очень больно, вот, поэтому как бы, они все-таки не самоубийцы. До речі, Галь, ви згадали про те, що Іран дуже грозився дати відповідь за ліквідацію, э, підтверджену так э, э, лідера Хамасу, і не підтверджено. Ну, ліквідація ліквідація не була, была, Ізраїль не взяла на себе ну, ну, всем ну, всім зрозуміло, що как бы, ні камень не было. Ну, от власне, Іран знову ж таки обіцяв відповісти, наскільки ну і не наразі немає відповіді. Наскільки це репутаційний удар, можна так сказати, в світі, де Іран контролює свої проксі, Хезбула, Хамас, відповідно, е, наскільки це демонструє, що ну, от ми ліквідували таких шишок, і Ізраїль далі може працювати і не буде відповіді. Тобто, чи все ж таки якийсь варіант готує Іран? Смотрите, очень важный момент. Тот факт, что получилось в сердце Тихирана, в охраняемом объекте, в объекте, который охранялся не просто а корпусом страны, Исламской революции, уничтожить лидера да, во время инигурации президента нового вот, иранского, говорит о том, что есть глубокое проникновение, вероятно, вот как заявляется опять-таки там вот, западными медиа и так далее, израильских спецслужб. Это говорит о том, что вот, как была бомба, в комнате, где должен был ночевать Хания, это на охраняемом корпусе страшной исламской революции объект. Это не просто какой-то дом. Где вот если там была бомба, то любой какой-нибудь генерал Сиры или даже тот же Верховный Айатолла, например, да, и так далее, уже прекрасно вот понимают такую вещь, что если завтра они захотят, например, там, нанести какой-то массированный ракетный удар по Израилю, ничто не исключает, что такая бомба будет заложена в том числе и в, и в, его кабинете. То есть тот факт того, что в сердце как бы, Тегерана получилось уничтожить настолько высокоставленного э, функционера и настолько охраняемом объекте, это тоже, кстати, один из который вполне может сдерживать Иран большой войны. Ну, потому что они пекутся за свою жизнь. Но мы прекрасно видим, что уничтожение Хании, до этого уничтожения топового одного из самых высших генералов Захиди э, Израилем в Дамаске, когда был удар помещению возле посольства, э, когда как раз Иран тогда несколько, не, более сотни ракет и там еще где-то 200 крылатых и беспилотников послал по Израилю. Э, до этого это, еще американцы уничтожили Сулеймани генерала несколько лет назад. То есть американцы э, иранцы прекрасно видят, что да, и Израиль и те же американцы могут уничтожать их топовых лидеров. Это, это, тоже сдерживающий фактор. То есть все хотят жить. То есть они, они как бы могут дважды подумать, а нужно ли им сейчас начинать большую войну, то сейчас начнут взрываться их как бы, кабинеты и, и будут обезглавлены как бы, верхушка как бы, иранская и так далее. Вот. А, да, Таркутацион ударила по ним в плане их симпатиков и поддержки, то есть так называемые, они называют ось сопротивления, террористическая ось, опять это, это, это Сирия, Хизбалла, это Хамас, это исламский джихад, это Иран, который все это возглавляет, называют щупальцы Ирана, да, uh -huh. так, такая большая их, их ось, это террористическая, вот, а, цели Тайси во многом, что в как раз декларируется, да, там ожидали вот э, в Ираке, вот симпатики, сторонники Тайси, есть иракская Хизбала, есть Хизбалактер в Ливане, есть Хизбалактер в Ираке, и это все тоже на протестительстве и на обеспечении, и на поддержке. Іран, Іран, але несмотря на то що там репутационные, не репутаційні ризики. Іран це грозний враг, это большое государство, сильне, мощне. Нікочі не нельзя применшати угрозу со сторони Ірану. Ну, Всі приписно понимають, що Іран действительно це грозний враг. Ігаль, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли знову та час проговорити про важливі процеси і важливі процеси yes. цієї. Дякую вам. Нагадаю, що не часто був і Левін, Це військовий експерт-аналітик. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте і, звісно ж, діліться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврошак. ми З вами побачимось в ефірі 24 каналу.